Всем привет, друзья! Всем привет, ребят! Мы сейчас бежим в школу, чтобы помочь парку расставить. Потому что сегодня новые парты. И если вы не заметили, то идет сейчас снег. Снег. Да, то ли снег с дождем, что-то такое идет. И бежим. Ну, ребята, я уже узнала, это не снег. Ой, это не дождь, это снег. Потому что я вижу, что он, когда он не падает, очень остро, значит это снег. Или вообще град. Почти град. Да. Ну хорошо, что это не Да, лед. бежим в школу. В общем, приехали новые парты. Сейчас будем разгружать, загружать. Все в этом духе. Давай. Ну хорошо, ребята. Мы уже вот в школе. Но мы бежим дальше. Что там? Привет. Грузим. Вон там купа. Но мы идем дальше. Ты идешь? Кто там идет? Красавчик. Съешь пирожок. У тебя новая парта какая? Миссия парта выполнена. Да. Ну, водители как мы таскали, переносили их в подвал. Ну, Теперь с новыми партами. и еще, ребята, если хотите узнать, где мы эти парты взяли, то мы их взяли в зале, в спортзале, ну там где карате, куда я ходила, но мне там не понравилось. Потому я решил еще давно пойти на свое любимое карате, на мое. Это вот там вот. Так, бежим дальше. Are you gonna tell me what it is? Бежим в Балабанском лесу. Да. Ребята, я по дороге нашел меч короля Артура. 2 километра, 670 метров. Наносились парт. Даниле немножко тяжелее, конечно, чем обычно. Потому что мы с первого на второй подносили парты, стулья, переставляли. Ну ничего,
бежит. Бежим, бежим по такой красотище. Идет дождь, моросит со снегом. Но все равно классно. В лесу в любую погоду классно. Кто со мной бегает? Супер. Божья коровка. Ух ты. Я не знала, ребята, что Божья коровка будет тоже бегать с нами. Только, я не знаю, она живой билет, но выглядит красиво. Выглядит живой. Ну да, Побежали? да. Ну, Го-го. мы идем дальше. Ребята, я заметила у этой палочки очень странное. Божья коровка сидит в чем-то роте. Не знаю в чем. Народ чей-то похоже, да? Ну, больше на крокодила очень ребята похожи. Да, так что мы бежим втроем. Да, втроем. Нас сегодня поддерживают. Да, и нет, мы бежим четвером, потому что сначала большая коровка, потом я, потом папа, а потом еще палочка. Это крокодил. О, крокодил полный. Еще с нами крокодил бежит. Коровка. Тебя случайно не тошнит, как мы бежим? Так, друзья, мы уже дома. Да. Сегодня у нас получилось 4 километра 130 метров, время 36 минут, скорость наша 8,45. Сегодня такие погодные условия интересные, видимо, очень сильное давление, потому что реально и мне было тяжело 4 километра пробежать, я аж удивился. Мне тоже. Вот, может быть, потому что потеряли парты немножко, ну, как бы не для меня это все, чтобы я устал, но какое-то давление. Поэтому природа, видите, какая, не шутит. Пополняемся фруктиками, Ага. сейчас зарядимся энергией и продолжим, будем делать уроки, читать и играться. Ну что, всем пока. До новых встреч. Хорошего дня. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока. Пока. Адьос. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They're trying to catch you. Run, boy, run. Run